Сегодня будет Рождество, весь город в ожидании тайны, и дремлет в инее хрустальном, и ждет, свершится волшебство. Метели завладели им, похожие на сновиденье. В соборах трепет свеч и пенье, и ладана серебристый дым. Под перезвон колоколов забьется колоколом сердце, и от судьбы своей не деться, от Рождества волшебных слов. Родник небес тех слов исток, они из пламени и света, и в мире, и в душе поэта, и в слове возродится Бог. Колдуй же, вьюга чародей, твоя волшебная стихия преобразит в миры иные всю землю, город и людей. Встречаться станут чудеса, так запросто в толпе прохожих, и вдруг на музыку похожи людские станут голоса. Предновогодняя уборка и вечер с множества затей, и обязательная елка в домах, где даже нет детей. И я сочувствую сегодня друзьям, обиженным судьбой, всем тем, кто вечер новогодний не видит елки пред собой. Вокруг свечи сияет венчик, и тишина, и сладко всем. А старый год все меньше, меньше, и вот уж нет его совсем. И мы волнение ощущаем, у года стоя на краю, хотя в который раз встречаем мы Новый год за жизнь свою. Сухим снежком, морозцем вея, он к нам на празднество идет, но с каждым годом все новее. Наш добрый гость, наш Новый год.